Добрый день, уважаемые члены жюри, коллеги и гости конкурса. В концепции развития математического образования говорится, что изучение математики играет системообразующую роль, развивая познавательные способности человека и влияя на изучение других дисциплин. Как вы думаете, какие вопросы часто задают студенты преподавателю математики? Как это ни прискорбно звучит, но это вопросы: зачем мне необходимо изучать математику, где и когда я буду применять полученные знания и как мне это пригодится. Именно так мы и назвали свой образовательный проект. Целевая группа проекта представлена на слайде. Это студенты набора 2017 и 2018 годов. Для удобства группы названы литерами А и Б. Группа А – контрольная, группа Б – экспериментальная. Студенты данных групп приобретают техническую специальность, а значит, для успешного освоения образовательной программы им необходим хороший уровень математической подготовки. Это связано прежде всего с тем, что математические знания и умения лежат в основе построения любого технологического процесса. В июне 2018 года студенты группы А прошли промежуточную аттестацию со средним баллом 3,4. Данный результат мы считаем недостаточным для успешного освоения образовательной программы технической специальности. И поэтому совместно с психологом института был проведен опрос студентов по определению уровня внутренней мотивации на изучение математики по методике доктора психологических наук профессора Татьяны Дмитриевны Дубовицкой. На диаграмме отражено, что у большинства студентов выявлен низкий или ниже среднего уровня внутренней учебной мотивации. А как говорил Константин Дмитриевич Ушинский, учение, лишенное всякого интереса, убивает в ученике охоту к учению, без которой он далеко не уйдет. Поэтому сегодня особенно актуален вопрос о способах повышения внутренней учебной мотивации студентов СПО в целях подготовки конкурентоспособного специалиста с необходимым набором общих и профессиональных компетенций. Итак, перед вами тема и цель нашего проекта. Для достижения цели необходимо разработать целостную систему междисциплинарной интеграции, которая на протяжении всего курса обучения наглядно демонстрировала бы, где, зачем, когда и как пригодятся математические знания и умения студентам в их познавательной деятельности. Проект рассчитан на 2 учебных года и состоит из 3 этапов. Организационный этап уже завершен. Он проходил с июня по август 2018 года. Опрос по методике Дубовицкой был автоматизирован путем включения его в систему тестирования ТИШТ. Далее проведен анализ учебно-методических комплексов, учебных дисциплин и МДК, при изучении которых применяются математические знания и умения. При тематическом планировании учебных занятий по математике учтена последовательность тем в соответствии с их востребованностью при освоении образовательных программ 1 и 2 курсов. Во всех методических рекомендациях для студентов подробно прописано, в какой теме, в какой работе, лабораторной или практической, учебной дисциплины или МДК будут применяться знания и умения, приобретаемые при изучении данной темы математики. Сформирован банк практикоориентированных заданий. Разработана таблица визуализации междисциплинарных связей математики с другими учебными дисциплинами и профессиональными модулями. Фрагмент таблицы визуализации вы можете видеть на слайде. На бумажном носителе она представлена в приложении к проекту. Все вышеперечисленные элементы были организованы в систему междисциплинарной интеграции математики. В сентябре 2018 года начата реализация практического этапа проекта. Завершение его планируется в июне 2020 года. В первую очередь проведено анкетирование студентов группы Б нового набора 2018 года по определению внутренней мотивации на изучение математики по той же методике. И, как мы видим, снова неудовлетворительный результат. Однако этот результат только укрепил уверенность в том, что проект действительно актуален и должен быть реализован. Далее этот мониторинг на группе Б мы будем проводить еще 2 раза.
Промежуточный в июне 2019 года и заключительный в июне 2020 года. Во-первых, далее в рамках практического этапа проводится комплекс целенаправленных мероприятий. Во-первых, все студенты ознакомлены с таблицей визуализации междисциплинарных связей математики и порядком ее применения. Во-вторых, на каждом занятии перекидываем мостик между теоретическими понятиями и их практическими приложениями, постоянно доказывая, что без хорошей математической подготовки невозможно становление студента как специалиста. Практикоориентированные задания применяются на занятиях всех типов, их банк пополняется. Проводятся деловые игры профессиональной направленности. В перечне тем индивидуальных проектов студентов первого курса предусмотрены темы, раскрывающие междисциплинарные связи и практическую направленность математики. В июне 2019 года, помимо мониторинга мотивации студентов группы «Б», будет проводиться мониторинг результатов промежуточной аттестации групп А и Б, который позволит установить взаимосвязь между динамикой мотивации и качеством освоения образовательной программы. После этого в систему будут внесены необходимые корректировки и продолжена ее апробация до завершения полного курса математики группой Б с учетом освоения программ общепрофессиональных дисциплин и НДК, то есть до июня 2020 года. На заключительном этапе проводится анализ применения системы междисциплинарной интеграции математики посредством анкетирования и анализа результатов промежуточной аттестации студентов группы Б, окончания второго курса и принятие решения о диссеминации опыта. Данный проект может быть взят за основу для интеграции других общепрофессиональных дисциплин с учебными дисциплинами и МДК. Проект можно расширять и дополнять в зависимости от изменения условий педагогической ситуации и новых идей. В перспективе также планируется создание рабочей группы преподавателей математики и профессиональных модулей для мониторинга качества освоения программ профессионального учебного цикла с точки зрения умения применять математический аппарат при решении профессиональных задач студентами 3-го и 4-го курса. В результате применения системы междисциплинарной интеграции математики прогнозируется повышение уровня внутренней учебной мотивации студентов на изучение математики. Это отсутствие низкого уровня и уровень ниже среднего не более 20%. В качестве дополнительных результатов ожидается повышение качества математической подготовки студентов, средний балл по результатам промежуточной аттестации 3,9-4 балла и успешное освоение образовательных программ. Продуктом проекта являются методические рекомендации для преподавателей по организации и использованию целостной системы интеграции математики с учебными дисциплинами и междисциплинарными курсами в образовательный процесс, размещенные на сайте института и на электронной площадке Информио. Настоящий проект материальных рисков не имеет, однако возможен риск формального отношения участников целевой группы к диагностике и к процессу обучения в целом. И в заключение я хочу пожелать всем присутствующим в этом зале наивысшего уровня собственной внутренней мотивации на то, чтобы жить, творить, искать и находить новые направления своей педагогической деятельности. Ведь именно эта движущая сила помогает нам идти вперед, добиваться поставленных целей и вести за собой студентов. Благодарю за внимание. Готова ответить на ваши вопросы. Да, у меня вопрос. Светлана Петровна, давайте вернемся к цели и к задачам. Итак, по цели. Почему вы делаете акцент именно на внутренней учебной мотивации? Куда дели внешнюю? Потому что именно внутренняя учебная мотивация заставляет студента учиться, именно когда она внутренняя, не внешняя, не когда снаружи, так скажем, мы заставляем. Тогда она двигатель. Тогда давайте будем разбираться. Итак, внутренняя мотивация, что такое внешняя мотивация? Внутренняя мотивация – это интерес самого студента, то есть его заинтересованность. А внешняя мотивация – это, допустим, оценка, или когда мы, как сказать, извне заставляем студента что-то изучить.
в виду факторы по таблице Фрома, наверное, да, берете? Ладно, проехали. Давайте тогда дальше. Пошли по задачам. Целостная система междисциплинарной интеграции. Перечислите, пожалуйста, дисциплины, которые у вас в эту интеграцию входят. На первом курсе у нас входят дисциплины общеобразовательные, это физика. На втором курсе мы взяли дисциплины общепрофессиональные, это электротехника, техническая механика, инженерная графика. На третьем курсе мы уже взяли профессиональные модули, междисциплинарные курсы, темы. Все представлено. Можно таблицу междисциплинарных связей? В этой таблице у нас подробно прописано, в каких дисциплинах, то есть какие мы учебно-методические комплексы проанализировали, где используются математические знания и умения. И эту таблицу мы представляем на первом занятии студентам, на первом курсе, показываем, что математика им нужна не для того, чтобы они ее просто изучали, а что она им нужна как инструмент для более успешного освоения профессиональных программ. Ну вот физика, модулей. Первый курс, пусто. Да. Информатика, пусто. Нет, а дальше там три листа у вас. Первый курс. При всех расчетах это вот значит, они что вот в пошли. этих, при освоении программ данных То есть дисциплин... информатику вы вообще не рассматриваете, а математику отдельно, как алгебру, как геометрию? Нет, у нас полностью математика идет курс. А? Вот оно пошло. Дифферент. Вот матанализ вижу, и пошло. Вот информатика, нашла. Эта таблица еще будет, конечно, разрабатываться, еще будут дополняться, как сказать, связи. То есть эту таблицу пока я разрабатывала сама, анализируя методические комплексы. Я думаю, что когда мы создадим после реализации проекта группу преподавателей математики и профдисциплин, мы еще туда обязательно внесем изменения и Ну добавления. и опять-таки по первой задаче, да, целостная система. Перечислите, пожалуйста, компоненты этой системы. Компоненты этой системы – это как раз вот эта таблица междисциплинарных связей. Это учебно-методические материалы по математике, в которых в каждой теме будет подробно прописано, где, когда и как наши студенты будут применять полученные знания. Это, конечно, формы подачи материала, отбор материала, практикоориентированные задания. Это перечень тем индивидуальных проектов. То есть вот это все у нас будет входить в систему. Она еще не готова, конечно, мы ее еще будем дорабатывать, корректировать. То есть все, что мы сейчас применяем, мы это анализируем, вносим корректировки, записываем, и в конце обязательно мы сформируем целостную систему и выпустим методические рекомендации для преподавателей, которые будут представлены на сайте института и на электронной площадке Информио. Мы сейчас в начале практического этапа. В начале. У вас есть начало практического этапа, по организационный этап у вас уже закончен? Да, организационный этап. У вас в организационном этапе под 1.5 у вас организация системы. Да. Вы говорите, что она у вас ее нет. Целостная, то есть организация системы – это организация материалов для нашей системы сейчас, а именно уже по завершении, в заключительном этапе, мы ее полностью сформируем, и она, мы так предполагаем, что будет целостная. Система. Давайте с этого тогда начнем. Что вы понимаете, подразумеваете под понятием системы, и тогда, может быть, станет все на свои места. Ну, система – это совокупность компонентов учебного процесса, которые мы будем применять в образовательном своем процессе, при обучении. Совокупность компонентов. Это и методы отбора материала, это и формы его подачи. То есть апробация, сейчас у вас идет апробация системы. Да. То есть система должна быть создана. Компонентов системы, элементов системы сейчас. А вы говорите... Все понятно. Поэтому мы говорим, если у вас уже есть организация системы, то на первом этапе
этапе, она уже должна быть. Независимо от того, затем уже, когда вы от чего-то откажетесь, что-то туда добавить, когда пройдет определенная работа. Но начальная система, она у вас должна быть. Потому что дальше у вас идет практический этап, у вас идет уже апробация. Вот мы говорим, что апробируем сейчас. Мы апробируем, то есть у меня есть план, свой личный план мероприятий, который я должна проводить при обучении студентов для того, чтобы реализовать показать междисциплинарные связи, реализовать междисциплинарную интеграцию математики с другими учебными дисциплинами. Этого плана я пытаюсь придерживаться, то есть у меня есть и материалы, да, и документы, которые это учебно-методические комплексы, я это все использую. Все исчерпаны вопросы. Спасибо. Спасибо большое.